Добрый вечер. Я вот столкнулся, разжег камин деревом и очень выпачкались окна. Вычистил пепел, собрал это использованное и вот попробовал чистить. Сейчас покажу вам продолжение. Взял такие салфетки, намочил водой, вмакнул пепел и вот вычищаешь. Вот такое окно сейчас. Так выглядит черное. Это я только начал, но половина уже отмылась. Сейчас продолжим дальше. Вот я открываю кран, намочил водичкой и иду дальше. Макаю пепел. Покажи. Вот. И начинаю потихонечку тереть. Дальше отведи. Вот глянем на этот результат. Вся салфетка уже черная. Разворачиваю ее быстренько. Будем экономить салфетку. Вот. С этой стороны опять вмакаю пепел. Получше. И опять продолжаем тереть. На глазах стекло становится чище. Вот так оттирается. И продолжаем эту процедуру до тех пор, пока не этот вот какое грязное. Можно поменять салфетку опять. Можно еще раз макнуть, попробовать. И продолжаем. Почти на горе ушла совсем. Другого средства я не знаю, как очистить. Практически используя одну салфетку, добились такого результата. Сейчас еще раз. Сменить салфетку надо, выключить. Водички немножко помочили. Вот, вмакаем пепел. Хорошо, и продолжаем. Тут мы не терли еще. Ну, суть в том, вот здесь дотереть уже, что отмывается. Я думаю, все уже поняли это. Ну все, окончательный результат покажем через полминуты. Берем опять салфетку и вытираем уже начисто. Получается такое стекло, практически зеркально. Ну, можно немножко пройтись, если надо. Вот такой результат. Пожалуйста, отсюда посмотришь. Все, сейчас сделаем вторую. Пробуйте, вычищайте камин, чтобы у вас было такое стекло. Приятно было смотреть на огонь и согревало вас зимой. Ну, всего доброго. Эту сторону я подготовил уже. На все ушло у меня минуты 3-4 на две стороны. Зачистил все. Вот так вот выглядит. Итак, вот на это все потратил. Вот столько салфеток. Ну все, любуйтесь костром.